Этот парень начал его расспрашивать. А что ты тут оказался? Ну, он видишь, что городской мальчик. Как ты тут оказался? Почему? Куда ты идешь? Ну, он сказал, что я ищу папаного друга. И папа сказал, что я, если я к нему появлюсь, так я буду у него жить. Потому я ищу этого друга. Ну, видно, он его спросил фамилию, не фамилию. Он спросил имя, имя, наверное. И он, конечно, сказал. Потом он же в больнице был, так ему уже имени нельзя было говорить. А когда он попал в эту семью, он сказал Шарлон. Он говорит, а да ты, наверное, жидок, жиденок. А он... И потом попросил, не попросил, заставил его снять брючки. Или спустить бы я не помню. Ну, в общем, он, пошли в милицию, пошли в полицию, в полицию. Он начал бросился удирать. Так он еще говорит, когда я заходил, калитка была открыта. А когда он бросился удирать, калитка была закрыта. И я, говорит, калитки подбежал туда-сюда, ну уже ребенок устал. И вообще, я не знаю. Хотел перепрыгнуть, но он уже его назрел, открыл калитку, начал его таскать, милить, полить. Таскал его, говорит, все время. Но он всю дорогу от него старался как-то вы, выкрутиться, крутил, выворачивал, выдергивался. Он ему аж блузу порвал, потому что в больнице там ему потом поши, зашили эту блузу. И когда он к нам пришел, так видела, что там блузочка за, зашивалась. Так это так он, все-таки вырвался и начал удирать он всю дорогу за ним бежал орал и стрелял ну и на этом больше Арончик ничего не помнит но как получилось видно как сколько это он там лежал и неизвестно он сам не знает и никто не знает но он говорит что его оказывается когда Сельский агроном обходил свои владения. Угу. Он его... Был конец этой лесу смуги. И он там лежал раненый. Все, личико было изранено. И без сознания. Но все-таки как-то этот сельский агроном сумел его привести в больницу. Григорий Величенко. Вот там был Алфьоров. Это врачи уже. Да. А где больница была? В Вер Вернавецкой Барановец. ага. больница.